Alleluia. I know that some of you have come in since I spoke yesterday. Я знаю, що некоторые из вас прибавили с тех пор, как я говорил в прошлый раз. So it's impossible for me to go back and repeat everything that we taught yesterday. Невозможно для меня опять вернуться и повторять то, что я говорил вчера. But let me make an observation about what happened just a few moments ago. Но разрешите мне сказать небольшой, экскурс того, что произошло. It has everything to do with what I was teaching yesterday. Потому что это происходило то, что о чём я учил вчера. The word of God says that God is enthroned on the praises of his people. Слово Божье говорит, что Бог пребывает в присутствии своего народа. It's one translation says he comes and sits down in a big chair in the middle of us. Другой перевод говорит так, что он в прямом смысле сидит как бы на троне на нашем прославлении. What your heart and my heart hunger for and thirst for, о чём твоё сердце и моё сердце жаждет, is the presence of Almighty God. Это присутствие всемогущего Бога. And when we worship together, и когда мы поклоняемся вместе, the presence of God comes to this place. Присутствие Божье приходит на это место. He establishes himself as king. Он устанавливает себя как царь. He sits upon the throne that is rightly his. Он садится на трон, который по праву принадлежит ему. And in those moments of the presence of God, и в те моменты присутствия Бога, that's where our souls are fed. Вот в тот момент наша душа, она питается. That's where we begin to sense the power of God in our lives. Это тогда мы чувствуем силу Божью в нашей жизни. Now yesterday I was talking about what God is doing in establishing his power. Вчера мы говорили о том, что Бог делает в нашей жизни и как Он устанавливает свою силу. Очень много мест Писаний, в которых говорится о силе Божьей. What you and I want more than anything is to see the display of the power of God. Но что ты и я хотим больше всего в жизни, это чтобы сила Божья, она была проявлена как на дисплее в нашей жизни. But not just to see the power of God in our congregations. Но это не просто видеть силу Божью в наших общинах. But to experience the power of God in our lives individually. Но переживать силу Божью в нашей жизни индивидуально. Now you'll remember that I said yesterday that a good portion of the New Testament. Помните, вчера я говорила, что большая часть Нового Завета is written not to an individual person but to congregations. Описано не в большинстве одной личности, но обществу. All of the letters of the Apostle Paul. Все письма апостола Павла адресованы. Are written to the church, to the congregation. Они написаны общинам. So when he writes to the Romans, he's writing to a group of people. И когда книга к римлянам, это обращается к группе людей. When he writes to Galatians, he's writing to a group of churches like we have here. Когда он пишет Галатам, он обращается к группе людей, как такой группе, как мы находимся здесь. And he writes to the Corinthians. И также он пишет Коринфянам. And he writes to those who are in the congregation in Philippi and Philippians. Он также пишет общине филиппийцам. And the pastoral letters of James and Peter are written also to groups of people. Пасторские книги, как Якова, они адресованы также группе людей. What you and I need to understand is how valuable the congregation is. Но что тебе и мне нужно важно понять, что община очень важна. To the establishment of the power of God in our midst. Для установления силы Божьей среди нас. I said yesterday. Вчера я говорил, it's important for you to learn, что важно, чтобы ты научился, that the congregation is the training ground, что община — это место обучения, where the power of God is taking its place in our life. Где сила Божья начинает иметь место в нашей жизни. It's in the congregation, в общине, that you and I learn how to be what I call experienced God followers. Ты и я, мы становимся, как я называю, опытными учениками. Let me speak very practically about that. Практически хочу рассказать. It's in the congregation where we learn to pray for one another. В общении мы учимся молиться друг за друга. You see, when you're by yourself, there's no one to pray for you. Видите ли, если вы сами по себе где-то, то нету людей, которые могли бы молиться за тебя. Now I understand how powerful it is to have a relationship with God and one-on-one. Да, я понимаю, что это очень сильно иметь взаимоотношения один на один с Богом и находясь наедине. But the power of God that you and I are looking for in this day, но силу Божию, которую ты и я мы ищем, проявление.
It's a power that's found in the congregation. Это мы ищем ту силу, которую можно найти в общине. That's why when Roger speaks about unity, поэтому когда Роджер говорил о единстве, so important for us to learn and listen. Очень важно, чтобы мы учились и слушали. That's why the enemy works so hard to try to get us to be divided. Поэтому враг очень плотно и усиленно работает над тем, чтобы мы были разделенными. Because the enemy is well aware of what happens when the people of God bring their hearts together in one heart. Потому что враг, он знает, что происходит, когда Бог соединяет наши сердца, и если мы будем в единстве двигаться. And the enemy is well aware what happens when the people of God are on the march together in unity. И враг хорошо знакомлен с тем, что произойдет, если народ Божий будет маршировать в одном единстве, в одном строе. And the reason for that is because when God is established as king, и причина этому, что когда Бог устанавливается как царь, and when the kingdom of God is established in our midst, и когда царство Божье устанавливается среди нас, God is free to move in His power. Божья свобода, она начинает действовать свободно. To display His might as King. Чтобы проявить себя как царя. And you and I reap the benefit of being a part of that. И ты и я, мы получаем пользу от того, что происходит. We get to see the display of the power of God. Мы видим проявление Бога. So that's basically what I was talking about yesterday. Это то, что я говорил вчера. So those of you that have come since then, you're now caught up to us. Если те, которые из вас добавились со вчерашнего дня, в принципе, вы уже уловили суть. I want to take another step and look at how the power of God is established. Сегодня я буду говорить о другом шаге, как сила Божья устанавливается. Now there's a scripture in the book of Romans, chapter 1. Есть место Писания в книге Римлянам, первая глава. You probably have heard it in someone's message or word from God. Вы, наверное, уже слышали через, видимо, кто-то уже проповедовал. Where the Apostle Paul says, "I am not ashamed of the gospel of Christ." Где апостол Павел говорит, что я не стыжусь Евангелия Христа. Do you remember the rest of the verse? Помните? Because it is the power of God. Помните, что там написано, потому что это есть сила. Do you understand that something as simple as the gospel? Понимаете ли, что что-то есть очень простое, это Евангелие. Establishes the kingdom of God. Устанавливает Царство Божье. And creates a power. Утверждает Царство Божье и создает силу. That allows the Holy Spirit of God to move. И позволяет Духу Святому действовать. In our lives and in our midst together. И среди нас. That's the gospel. Это Евангелие. It's a simple gospel. Это простое Евангелие. The apostle Paul described it this way. Апостол Павел описывает таким образом. How that Yeshua died. Как Иешуа умер. He was buried. Он его похоронили. And on the third day he rose again. И на третий день он воскрес. And the apostle Paul describes that as the power of God. И апостол Павел описывает это действие как силу Божью. How could something so simple be the power of God? Как может такое что-то простое быть силой Божьей? Потому что в нашем принятии Евангелия we welcome the King of Kings мы приглашаем Царя Царя, чтобы Он царствовал в нашей жизни. We welcome the King of Kings to establish His throne. Мы приглашаем Царя Царей, чтобы утверждал свой трон. Now remember yesterday I finished with this principle. Помните, вчера я закончил с вот этим принципом. There is a door that opens for us to the power of God. Которая открывает нам силу Божью. It is important that if we're going to grasp the power of God. Очень важно, чтобы если мы хотим уловить, что есть сила Божья. If we're going to see the Holy Spirit's activity in our life. Если мы хотим видеть действие Духа Святого действующим в нашей жизни. And if ultimately we're going to see the power of God manifested in the congregation. В конечном итоге мы увидим силу Божью проявляющуюся и действующую в общине. There is a door of access to that power. И есть дверь, чтобы активировать эту силу. We have to walk through the door. И нам необходимо пройти в эту дверь. This is what I finished with yesterday. И вчера я закончил на этой ноте. The access, the door to the power of God. И возможности открыть эту дверь. Is actually humility. На самом деле это смирение. It's humility. Смирение. Now this was woven throughout the teaching of Yeshua. Это смирение было
If you look throughout the gospel, проходила через все учение Иешуа, you will find that a way that a man reaches into the kingdom of God, через все Евангелие вы заметите, что человек для того, чтобы достиг Царства Божьего, is by humbling himself. И он достигал таким образом, чтобы только тогда, когда он смирялся. Jesus even talked about how it was like a camel who goes through the eye of a needle. Привел пример, что это как через игольное ушко пройти. The eye of the needle was a very practical thing. It was a gate to the city. Игольное ухо, это было очень практическое, потому что так назывались одни из ворот. He wasn't talking about the eye of a needle that we would sew with. Он не говорил об игольном ушке, о игле, которую мы шьем. There was a gate to the city called the eye of the needle. Но врата города назывались игольные уши. And it was very small. И они были очень маленькие. The reason it was small was so that it could be defended late at night. Причина, почему была узкая, чтобы можно было защищать в ночи. After the large gates of the city were closed, после того, как большие ворота закрывались вечером, if someone came to the door of the city, и если кто-то приходил к дверям города, they would come to the small gate. Ночью они приходили к маленьким воротам. That way it could be defended if someone tried to attack. Таким образом, если кто-то пытался атаковать, легко можно было защититься. Because the gates were closed at night. Потому что большие ворота были закрыты. And so if I arrived late at night, и если бы я приехал поздно вечером, and I wanted to enter the city, и если бы я захотел поехать в город, and I had my camel with me, и если бы у меня был с собой верблюд, and I had the camel packed, и на верблюде были все мои вещи. I had packages and all kinds of, было очень много багажа было бы. I would have to take everything off my camel. Мне бы пришлось бы все снять с моего верблюда. I would have to get the camel down on his knees. Мне бы пришлось нагнуть своего верблюда. And I would have to walk him through the little hole in the gate. И мне бы пришлось вот так вот согнувшись, пройти через вот эти ворота. Gate, и когда я проходил бы, прошел бы на другую сторону, cargo, я бы переместил весь свой багаж, и потом мне пришлось бы опять навьючить на верблюда. Now, isn't it interesting that Jesus uses that little illustration? Не интересно ли это, что Иешуа использует вот эту иллюстрацию? Remember, that's the way Yeshua taught. Over and over again, he would tell stories. Помните, что Иешуа всегда говорил истории. So you can imagine him telling that stories to those who were listening. И представьте себе, он рассказывает эти истории всем людям, и они слушают. About how a camel would get down and go through the gate. Представьте себе, что как они слушают и как этот верблюд должен согнуться на свои колени и пройти. But he said, if you're going to enter the kingdom of God, и он говорит, если вы хотите войти в Царство Божье, that's the way you're going to enter the kingdom of God. Вот таким образом вы войдете. You're going to enter the kingdom of God by taking off all the other things in your life. Вы войдете в Царство Божье только тогда, когда вы снимете с себя все. All of the packages that have been packed upon весь your life. Багаж, который у вас в вашей жизни. And there is a door, you remember, I've said it before, there's a door to the power of God. Есть дверь доступа к силе Божьей. And that door to the power of God is called humility. И эта дверь доступа к силе Божьей называется смирение. You'll never experience the power of God until you learn how to humble yourself. Вы никогда не переживете силу Божью до тех пор, пока вы не смиритесь. The Apostle Paul in the book of Philippians chapter 2 used this illustration. Апостол Павел в книге Филиппийцам, 2 глава, использует вот эту иллюстрацию. He said, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Он говорит, чтобы ваш разум был такой же самый, как в Иешуа Мессии. And the illustration that he uses to describe humility is Yeshua himself. Которую он использует, это Иешуа сам. Yeshua was in the glory of heaven. Иешуа был в славе на небесах. But at the request and command of the Father, he left all of that glory and came down to earth. Но по просьбе и водительству Божьему он спустился на землю. He humbled himself. Он смирил себя. He took upon himself the form of a servant, the scripture says. Он взял на себя форму слуги, Писание говорит. He became obedient unto death, even the death of the cross. И он был послушен даже до смерти, он послушен был пойти на смерть. And so God has highly exalted him. И Бог вознес его велико.
Hallelujah. Hallelujah. Now, other scripture says if we humble ourselves in the sight of God, другое место Писания говорит, что если мы смирим себя перед Богом, that he will lift us up. Что он вознесёт нас. So what we're looking for is we want that power, that manifestation of God. Так что же мы ищем? Мы ищем ту силу, то проявление Божье. And that manifestation of God in our lives and the power we long for in the Holy Spirit. И то проявление Божье, ту силу, которую мы так жаждем иметь в нашей жизни. Comes first of all from a spirit of humility that comes into our lives. Первое приходит от смирения, которое входит в нашу жизнь. Now let me be very practical. Разрешите мне быть очень практическим. We've learned that you have to take off the cargo, you have to take off the other things. Мы научились, что нам нужно снимать весь свой багаж. You have to take off the packages from your life. Все свое бремя, которое мы несем в нашей жизни. You have to take everything else that you've piled on top of your life that are important to you. Все, что важно в твоей жизни, которое ты решил, что оно тебе нужно, и ты несешь это с собой. You've got to take all of that off. И тебе нужно все это оставить. And you've got to humble yourself. И тебе необходимо смирить себя. And go through the door. И пройти через эту дверь. And then you have access to the power of God in your life. И тогда у тебя будет доступ к силе Божьей. You say, well, why is that so important? И вы скажете, почему это так важно? Because without humility, потому что без смирения, your decisions that you make for your life, ваши решения, которые вы принимаете в вашей жизни, are all made with yourself in mind. Они сделаны вашим решением и моим. God is not going to place upon you his power. Бог не поместит на тебя свою силу. Until he knows he can trust you with that power. До тех пор, пока он не будет знать, что он может доверить тебе свою силу. He has to be willing to trust you. Он должен доверять тебе. And that comes from the fact that you humble yourself. А это приходит тогда, когда ты смиряешься. And the decisions you make. От тех решений, которые ты принимаешь. Are made for his glory. Которые приносят ему славу. And not for your own glory. Но не для твоей славы. The decisions you make. Решения, которые ты принимаешь. Are to bless other people. Должны благословлять других людей. Not so your life will be blessed. Но не только для того, чтобы благословлена была твоя жизнь. Hallelujah. Аллилуйя. Вы понимаете, о чем я? Понимаете? Hallelujah. Okay, just if you're with me, let me Если know. Вы со мной, то дайте мне знать. Okay. Yeah. See, yeah. See, here's what happens in our life if we don't have humility. Вот что происходит в нашей жизни, если у нас нет смирения. If we've never embraced humility, если мы никогда не оделись в смирение, we cannot have a fear of God. Мы не можем иметь страх Божий. Now, I'm not talking about being afraid of God. Я не говорю о том, чтобы просто бояться Бога. I'm talking about having a holy reverence for who God is. Я говорю о святом благоговении перед Богом. The quickest way to tell whether or not you have the fear of God. Очень быстро можно определить, имеешь ты страх Божий или нет. Is to look at your life and see what else you're afraid of. Посмотри на свою жизнь и скажи, чего ты боишься. I have found over the years that people who have a fear of God fear nothing else. Я заметил, разговаривая с людьми, что те, которые боятся, имеют страх Божий, они ничего не боятся. But people who have no fear of God, но люди, которые не боятся Бога, they have no reverence of God. Не имеют страха Божьего, не имеют благоговения перед Богом. They don't recognize him as the king of their heart. Они не признают его царем своего сердца. These people are usually ones who fear a lot of things. Эти люди в основном, они боятся очень много вещей. And that's a decision for you to make. That's a question. Это решение, которое ты должен принять. That's a question for you to ask yourself today. Это вопрос, который ты задай сам себе. What am I afraid of? Чего я боюсь? Some people are afraid of dying. Многие люди боятся умереть. Some people are afraid of what might happen tomorrow. Многие люди боятся, что случится завтра. Some people are anxious about their circumstances. Многие люди, они переживают о своих обстоятельствах. You realize that all of that has come about because you have not properly placed Yeshua on his rightful throne. Вы должны осознать, что вот это происходит только тогда, когда Иешуа не сидит на своем правильном троне. So you have an access to the power of God by the Holy Spirit. Поэтому у вас есть доступ к силе Духа Святого. Because Yeshua is not on his rightful throne. Потому что Иешуа сидит на троне, который по праву принадлежит ему. When Yeshua is on the throne, и когда Иешуа сидит на троне, there is a fear of God, a reverence of God. Есть благоговение Божье.
You recognize him. И вы признаете это. And it becomes the wellspring of your worship. И тогда становится источник вашего поклонения ему. Rabbi Val yesterday talked about worship. Раввин Валентин вчера говорил о поклонении. And as you look at how worship operates in your life. И когда вы проверяете, как же ваше поклонение идет в вашей жизни. The key principle of worship. Ключевой принцип поклонения. Is that there is someone to be worshipped. Это что есть некто, кто-то, кому мы поклоняемся. There is a king on the throne. Есть царь на троне. Now, when we dance around the circle. Когда мы танцуем и в кругу мы танцуем по кругу. We're either getting a lot of exercise. Мы или упражняемся, делаем физические упражнения. Or we're recognizing there is a king worthy to be worshipped. Или же, делая это, мы признаем, что есть царь на троне, и мы это делаем и поклоняемся ему. Some people are just dancing. Некоторые люди просто танцуют. They just like the music. Им нравится эта музыка. And they're just dancing. И они просто танцуют. And they're having a great time. И им классно, они проводят хорошо время. And about the best you can hope to happen is you might lose weight. И самое лучшее, что может произойти, ты можешь потерять вес. There's no spiritual transaction happening. Но не происходит духовной передачи. You're just dancing and singing. Вы просто танцуете и поете. Now that's fun and it's good. Это вообще весело и это хорошо. But something different happens. Но что-то другое происходит. When you recognize there is a king to be worshipped. Когда вы осознаете, что есть царь сидит на троне и вы поклоняетесь ему. When you're like Isaiah and you see him high and lifted up. Что вы как Исаия, который увидели его сидящего и превознесенного. And he's given his rightful place in your life. И вы даете ему место, которое по праву принадлежит ему в вашем сердце. И тогда ваш танец и ваши песни, они превращаются в нечто большее. Вот теперь вы поклоняетесь царю царей. Вот теперь вы признаете, что есть кто-то на троне, кто выше, чем ты сам. И эта humility. И это смирение releases the power of God. Высвобождает силу Божью. And the manifestation we are all hoping for and looking for. И проявление, которое мы так ожидаем и надеемся, что оно придет. Is the Holy Spirit moving in His power. Это Дух Святой, который действует в своей силе. Because every one of us need that. Потому что каждый из нас нуждается в этом. I want you to get this. The open door to that access is through humility. Уловите эту мысль, что доступ к силе Духа Святого — это смирение. Аллилуйя! Аллилуйя! All right, here's the second thing. Вторая. I've already mentioned it a couple of times, but the second access, the door of access to the power of God. Второе, как иметь доступ к силе Духа Святого. Is community. Это общество. Was it that you leaned over to me and said, "I love that word"? Is that you? I love that word. Мне нравится это слово. Community. Общество. There's a sense that means we commune together. Есть чувство, что общество это значит общение, общаемся. Community doesn't happen one person. I can't go over here in the corner and have. Я не могу пойти в этот угол и иметь общество. Я иду сам. I'm going to have community. Говорит, вот я имею общество, я общаюсь. Извини, я общаюсь. Excuse me, I'm having community. Извини, я общаюсь тут. No, that's not community. Это не общество. That's trouble. That's what that is. Это проблемы. Вот что это значит. Нет. Подойди сюда. Подойдите. Вот сейчас мы имеем общество. Вот мы общаемся, вот это общество. You excuse us. We're having community. Извините, пожалуйста, у нас здесь происходит общение. Hallelujah. Аллилуйя. You know what happens within the community? Знаете, что происходит в обществе? My life begins to be strengthened. Моя жизнь укрепляется. I begin to learn from other people. Я начинаю учиться у других людей. They begin to speak into my life. Они начинают говорить в мою жизнь. Listen to this. Услышьте. And there is an affirmation. И есть подтверждение. Of the power of God in my life. Силы Божьей в моей жизни. That comes from. Который приходит от общества, из общества.
Подойди, пожалуйста. So, I want you to understand, I want to teach you affirmation. Я хочу вас научить ободрению. Most people believe that affirmation is way to go, great job. Многие считают, что ободрение означает вот что: о, прекрасно, хорошая работа, молодец, так держать. That's flattery. Но вы знаете, это лесть. That's human. Это человеческое. It makes my flesh моя плоть, она, ей нравится это, я чувствую себя хорошо. Но для моего духа это ничего не делает. О, классная работа, прекрасно. О, ты такая хорошая, ты такой классный человек. Нет, нет. Это не ободрение. Вот что означает ободрение. Я вижу жизнь Иешуа в тебе. Я уже 3 или 4 года приезжаю сюда. Я вижу, я наблюдаю за тобой. Иешуа, он реален в твоей жизни. И я это подтверждаю в твоей жизни. Пусть это растет. В то время, когда ты будешь преображаться и выглядеть больше как Мессия, я это ободряю тебя, подтверждаю в тебе. И я вижу Иешуа в твоей жизни. Аллилуйя! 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 You see, that's what each of us longs for. Вот что мы, каждый из нас жаждет. We're not looking for somebody to flatter us. Мы не ищем кого-то, кто бы льстил нам. We're looking for someone to see a glimpse of Yeshua. Мы ищем кого-то, кто бы увидел лучик Иешуа в нас. We're looking for someone to notice the power of God in us. Мы ищем кого-то, который бы имел силу Божью. And in that place of community, и в этом месте общества, we speak into each other's lives. Мы говорим в жизни друг друга. Do you realize? Осознаете ли вы? Most people go through their entire life. Многие люди проживают всю жизнь. And never hear и никогда не слышат those that are closest to them speak from the deepest part of their heart. Те, которые их окружают, самые близкие, говорили бы от сердца, глубокие вещи от сердца. We talk about the weather. Мы говорим о погоде. Our job. Мы говорим о работе. The children and the grandchildren. Мы говорим о детях и о внуках. We talk about football. Мы говорим о футболе. We talk about all kinds of other things. Мы говорим о разных вещах. On a surface level. Поверхностно. But when you become part of community. Но когда вы начинаете быть частью общества. When you become part of congregation. Когда вы начинаете быть частью общины. When you become a part of a group of people, a family that lift up Yeshua. Когда вы становитесь частью группы людей или общества, Иешуа, тогда вы начинаете говорить из глубины вашей. Каждый из вас переживали однажды в жизни то место, где написано, что бездна взывает к бездне. I have to tell you something about my own life. Я должен вам сказать кое-что о своей жизни. I made a commitment a long time ago. Очень давно я сделал посвящение. That every day, что каждый день, I will find someone. Я найду кого-то. That I can call the best of God out of their life. Который я найду кого-то и я буду вызывать самое лучшее, что Бог имеет в его жизни. Give me an encounter. Я просил Бога, дай мне эти встречи. With someone. С кем-то. That I can pull the very чтобы я мог извлечь самое глубокое, то, что ты имеешь для Него из их жизни. You're hungry for that, aren't you? Ты жаждешь этого, не так ли? Это Дух Святой. Это жажда, которая взывает из бездны. Из глубины. When was the last time you когда последний раз ты for someone to encounter their life?
Когда последний раз встретился с тем, кто хотел встретиться? Where you could call from them the very best that God has. Где ты мог бы воззвать к его глубине и сказать самое лучшее? That calls them to a higher kind of life. Что побудило бы его подняться на высший уровень? That's what community does for us. Вот что общество делает. That's what community вот does. Что общество делает. And Yeshua is lifted up in the midst of them. И Иешуа превознесен среди этого общества. And when he becomes king, и когда он становится царем, and we become the kingdom of God, мы тогда становимся царством Божьим. The power begins to flow. Сила начинается взрываться. Hallelujah! Hallelujah! Oh, this is это хорошее. Now, so first of all, now this never happens without humility. Но это не происходит без смирения. Realize? Осознаете ли вы? Because without humility, потому что без смирения we all come to congregation, мы все приходим в общину. We put on our face, our mask. Мы ставим лицо, одеваем свое. How are things with you? Oh, как дела blessed. У тебя? О, I'm я благословенный. О, я благословенный. I'm very good. I'm happy. I'm blessed. Я замечательная, я прекрасная. But inside, но внутри, we know that's a lie. Мы знаем, что это ложь. And we come to congregation, и мы приходим в общину. And we lie to people, и мы лжем людям. And then we expect God to bless us all. И потом мы ожидаем, что Бог благословит всех нас. The scripture says, where two or three are gathered together in His name. Писание говорит, где двое или трое собраны в Его имя. There He is in the midst. Тогда Он посреди. Do you know what His name is in that case? Знаете, как Его зовут в этом случае? Truth. Истина. It's truth. Это истина. When you gather together, it's not just you gather together. Когда вы собираетесь вместе, это не просто вы собираетесь вместе. You gather together in truth. Вы собираетесь в истине. It's described for us in another place that we speak to one another with, в другом месте описывается, что мы, другими словами, что мы открываемся друг перед другом в истине и любви. The truth is wrapped in правде, love. Правде, которая окутана любовью. That's what happens in the community. Вот что происходит в обществе. Включите фен, пожалуйста. Starting to leak. Now take your Bibles. That was just the introduction. Это было предисловие. My time starts now. Мое время только сейчас начинается. That was all just introduction. I was just laying the groundwork. То был всего лишь установка фундамента. Now every one of you are saying by now, boy, that sounds great. I'd love to have some of that. Теперь, наверное, каждый из вас говорит, о, классно, вот это необходимо. Ephesians chapter 3. Откройте, пожалуйста, Ефесянам 3 глава. Ephesians. 3 глава. I love reading the letters of the Apostle Paul. Мне очень нравится читать письма апостола Павла. Because when you read the letters of the Apostle Paul, you see his heart. Потому что когда вы читаете его письма, вы можете увидеть его сердце. He's such an encourager and such a father. Он такой, он так умеет ободрять, и он отец. And perhaps that came about because of Barnabas encouraging him. Может быть, это произошло из-за того, что Варнава очень много ободрял его. The apostle Paul knew what it meant to be encouraged, because he was encouraged. Апостол Павел знал, как ободрять, потому что было время, где его ободряли. You find in the book of Ephesians the apostle Paul prays for the people. Вы находите, что в книге Ефесянам апостол Павел молится за людей. And he gives us the opportunity to listen in on his prayer for the people. И он дает нам возможность, чтобы мы услышали, как он молился за людей. And in chapter 3, в третьей главе, beginning verse number 16, в 16 стихе, I want to show you another usage of this word power. Еще одно слово, как используется слово сила. He says, I pray that out of God's glorious riches, я молю, да даст вам по богатству славы своей, He may strengthen you with power through His Spirit in your inner being, чтобы крепко утвердился духом Его во внутреннем человеке.
Now, I believe with all of my heart that wholeness is coming to the body of Yeshua. Я верю всем своим сердцем, что приходит целостность в тело Мессии. I believe that there is coming to the body of Yeshua, to the congregation. Я верю, что в тело Мессии, в общину. There is coming a new release of God's Holy Spirit power. Приходит новое высвобождение силы Духа Святого. I believe with all of my heart that intercession is about to increase in the body of Yeshua. Всем своим сердцем я верю, что ходатайство оно укрепится в теле Мессии. Now get this, understand this phrase. Поймите эту фразу. That God is releasing warfare in the body of Yeshua. Я верю, что Бог высвобождает борьбу. Not warfare against things outside of the body. Не борьбу, которая против тела, которая за пределами тела. But I believe God is releasing warfare within the body. Но Бог высвобождает борьбу. To come against disease and defect in the body of Yeshua. Болезни и против всякой. I believe that with all of my heart. И всякой ущербности, которые наносятся телу Мессии. Do you understand? Понимаете? Because in all of us, потому что в каждом из нас there is a hint of disease and defect, есть дефекты и есть зараженности, that the Holy Spirit wants to come and make whole. Которые Дух Святой хочет прийти и сделать целостность. Now let me teach you something. I'm going to take a little parenthesis here and I'm going to do a Bible lesson. Я хочу немножко поучить вас. I love doing this in messianic congregations. Я люблю это делать в мессианских общинах. Because all I hear, I walk down the path today and потому что всё, что я слышу. Шалом. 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 I know you mean that. I know that you're sincere. Я знаю, что вы на самом деле желаете и вы имеете в виду то, что вы говорите. But I want to give you a new understanding of what shalom means. Но я хочу дать вам новое понимание, что означает слово шалом. Most of us, when we use the term shalom, we mean peace. Многие, которые из нас говорят шалом, имеют в виду, подразумевая мир тебе. May the goodness of Yeshua. Пусть доброта Иешуа будет на тебе. May Jehovah Elohim show himself. Пусть Яхова Элохим проявит себя тебе. There are a number of things we're meaning when we say shalom. Есть несколько вещей, которые мы подразумеваем, когда говорим шалом. But let me tell you what I've become convinced shalom is all about. Но разрешите мне поделиться, в чем я уверен, я убежден, что означает шалом. The shalom of God. Шалом Божий. Is the wholeness that he releases on people. Это целостность, которую он высвобождает на свой народ. That comes when his authority as king is released. И это приходит, когда его власть как царя высвобождается. And the power of his authority as king. И сила его власти как царя overcomes all of the chaos of the enemy. Становится, и она превосходит весь хаос врага. Here's why I believe that. Вот почему я верю так. From the very beginning in the book of Genesis. С самого начала, с книги Бытия. The scripture tells me that the Holy Spirit of God was hovering over the chaos. Писание говорит, что слово было покрыто над хаосом. The Holy Spirit was hovering over the chaos. Дух Святой, он носился над хаосом. And God spoke and created out of that chaos. И Бог сказал и сотворил из хаоса. He overcame the power of the chaos. Он превзошел силу, он победил силу. Now let's be very practical. Давайте будем практическими. Do you know what disease is? Знаете, что такое зараза? It's chaos in the body. Заразы — это хаос в Библии. Do you understand? The body was created with systems. Тело было сотворено системой. Let's run through them. Давайте пройдемся. There is a digestive system. Есть пищеварительная система. There is a pulmonary system. Есть дыхательная система. There is an arterial system. Есть артериальная система. There is a skeletal system. Есть скелет. Right? Да. Yeah. There is what else is left? Что there еще is a есть? Nervous system. Есть нервная система. Am I right? Правильно я говорю? There is, did I say muscular?
Мышечная система. Мышечная система. All of those systems in the body. Все эти системы находятся в теле. When you have disease in your body, it's because there is chaos in your. И когда у вас есть зараза, это потому что что-то произошло в системе. Something has caused disease. Что-то принесло дисбаланс. Something has caused there to be chaos что-то in your побудило, system, physical body, your system. Что-то побудило, что стал хаос. В твоем физическом теле. Знаете, что такое исцеление? Healing is when the power of God. Исцеление — это когда сила Божья. Comes against the chaos of your body. Она приходит против хаоса, который в твоем теле. And brings everything back into its right place. И когда он устанавливает все в правильное место. Just the way God created. Таким образом, как Бог сотворил. We call that healing. И мы называем это исцеление. It's actually the shalom of God. И вот это на самом деле это и есть шалом Божий. Вау. Some of you right now are experiencing chaos in the circumstances of your life. Кто-то из вас сейчас переживает хаос, который вы находитесь в своей жизни. You need the shalom of God. И вам нужен этот шалом Божий, чтобы он пришел и остановил этот хаос. Now I'm hopeful that after today you'll look at shalom a lot differently. Я надеюсь, что после сегодняшнего дня вы будете смотреть на слово шалом совершенно по-другому. Shalom. Когда вы будете говорить шалом другому человеку, you're praying that every kind of chaos in their life would be broken away from them. Вы будете молитвенно говорить о том, чтобы весь хаос, который они проходят в жизни, чтобы был ушел. That's what I mean when I say I believe the wholeness of God is coming to the body of Yeshua. Вот что означает, когда я говорю, я убежден, что целостность придет в тело Мессии. See what we need in the body, what we need in the congregations что of Yeshua. Что нам нужно в общине и в теле Мессии? What the times that we're living in demand from our lives as believers. Время, которое оно требует от нас верующих. Is the completion of the work of the Holy Spirit in our lives. Это законченную работу Духа Святого в нашей жизни. Now let me say that again. Еще раз скажу. What our times demand. Что время требует от нас сегодня? И в чем нуждается очень сильно наша община? И наше общество что ожидает? И чему мы ждем, и что мы жаждем лично в жизни? Это целостность Бога, шалом Бога, чтобы высвободилось на тело. Аллилуйя! Аллилуйя. Roger has spoken a couple of times now on the bride. Роджер говорил о невесте несколько раз уже. And how the bride would be spotless and without wrinkle and pure. О том, что невеста будет без пятна, без порока, она будет чиста. Oh, how the world is waiting to see that pure bride. О, как мир хочет видеть, чтобы эта невеста была чистая. How much would change if we saw the pure, spotless bride of Christ. Представьте себе, как бы все изменилось, если мы увидели бы невесту Мессии измененной, чистой. Because only then do we become a credible witness of the resurrection of Jesus. Потому что только тогда мы сможем быть достоверным доказательством реальности в том, что Иешуа жив. I do not believe we are a credible witness. На самом деле я не верю, что мы достоверные свидетельства с теми людьми, что мы не настоящие свидетели, когда мы свидетельствуем для этого мира. И если люди смотрят на нас и говорят, ну что, чем отличается твоя жизнь от моей? Мы болеем, ты болеешь. У нас есть разводы, у вас есть разводы. We have drug addiction and sexual addiction. You do too in the church. Наркоманы, и у вас есть наркоманы, и сексуальные извращения у вас тоже есть. What's the difference? Какая разница? Why should they accept Yeshua if it makes no difference in our lives? Почему им нужно принимать Иешуа, если нет разницы? I can tell we're getting close to the truth because everybody gets quiet. Я могу сказать, что мы приходим к правде, потому что все почему-то затихли.
God is going to release wholeness into the body. Высвободит целостность тела. Now, I want to teach you the truth of how this happens. Я хочу научить истину. It's found in, it's found in the prayer of the Apostle Paul that we just read. Это ответ в письма, которое апостол Павел написал. Посмотрите еще раз. Третья глава Ефесянам. And verse number 16. 16 стих. I pray out of his glorious riches he may strengthen you with power through his spirit in your inner being. И да даст вам по богатству славы своей, крепко утвердиться духом его во внутреннем человеке. Now let me just teach you a little bit about the language of the Bible. Разрешите мне научить вас языку Библии. The word that's used there for strengthened, I pray that you will be strengthened. Слово, которое используется, чтобы укрепить вас, is the word kroteo. На греческом слове оно звучит так, kotego. And it simply means this. It means government. Это означает государство, правительство. I know this is not Sunday school material. Я знаю, что это не воскресная школа. Это глубокая мысль. He is saying, он говорит, that the power of God is coming to your life. Что сила Божья приходит в твою жизнь. When you are strengthened, когда ты укрепляешься, or when a new government takes over in your life, когда новое правительство, управление берет в управление твою жизнь. Now you have to understand the original language of the Bible. Поймите оригинал Библии. So let me just give you this explanation. И я вам объясню сейчас. When a king, когда царь, has a government that is established, у него есть управление, которое он установил. And he has armies, and he has power. У него есть армия, сила, власть. And the king who has his government established, и царь, который установил свое управление, sees another kingdom, и увидит другое царство, another country, еще другую страну увидит, another tribe, another people, и одну другую группу людей, and he goes to, и он идет в то место. And he takes over that kingdom. И он берет это царство. And he brings his government to that kingdom. И он берет свое управление и переносит в эту страну. Do you understand? Понимаете? Понимаете? Here's his kingdom. Вот его царство. But he goes to that Но kingdom. Он идет в это царство. Now, let's put scripture together. Вот давайте совместим Писание. The scripture says, Писание говорит, you are part of the kingdom of darkness. Ты являешься частью тьмы, царства тьмы. You are ruled over by the king of that darkness, who is Satan. Ты был поражен другим царством и царь этого государства сатана. And the scripture says that God has taken us from the kingdom of darkness из царства тьмы into the kingdom of his dear son. В царство его дорогого сына. He has established a new kingdom. Он установил новое царство. He has come to your life. Он пришел в твою жизнь. Now this is what the apostle Paul вот is praying for the people. Павел молится о людях. He says, "I'm praying Он that говорит, a, что я молю, a new government will take, чтобы новое управление, новое царство, новое царство пришло в твою жизнь. That there will be a new king sitting upon the чтобы throne of your life. Чтобы был новый царь был и сидел на троне твоего сердца. You'll no longer be governed by that old kingdom. Чтобы ты не был под управлением старого царя. You'll be governed by a new kingdom. Но чтобы ты был под управлением нового царя. The kingdom of our God and of his Christ. Царством нашего царя Иисуса Христа. And he will reign forever и ever and ever. Будет царствовать навеки вечные. Аллилуйя! Аллилуйя! That's the kingdom he is establishing. И это есть то царство, которое он устанавливает сейчас. He is overcoming. Он. He is overcoming the kingdom we have been a part of. И он побеждает то царство, в котором мы находимся. And he is establishing his own kingdom. И он устанавливает свое царство. Now let me tell you something that has to happen. Разрешите мне сказать, что произойдет. Now, hang on, because this is really important. Подождите еще немного. Потому что это очень важно. Что должно произойти? Kingdom, когда вы устанавливаете новое царство, первое, что вам нужно, это навести порядок. Принести порядок. Over, если вы идете в другое место, country,
победили другую страну, или в штат, или... Вам нужно установить порядок. Когда Дух Святой приходит, Он придет и завоюет каждую часть тебя. И Он установит свой порядок в твоей жизни. И все, что неправильно, все, что беспорядки в твоей жизни, Он установит новое царство. So that you might, now listen, this is what the Apostle Paul said. Вот что апостол Павел сказал, послушайте. So that you might be governed, чтобы ты был под управлением, with might, и чтобы ты был под управлением силе, by his spirit, его духом, in your inner man. В твоем внутреннем человеке. That's what he wants to do in вот что он хочет сделать тебе. I've had the privilege of preaching in over 45 countries. У меня была привилегия проповедовать в более чем 45 странах. Everywhere I go, people tell me куда бы я ни пошел, люди говорят мне такую подобную историю. There has to be more. Должно быть что-то больше. This can't be all of the life that Yeshua offers. Это недостаточно, это не то, что Иешуа может предложить нам. There has to be more. Должно быть что-то большее. Some of you are hearing me, and некоторые из вас слышат, о чем я говорю. This is the cry of your heart. И потому что это зов вашего сердца. This can't be all. Это не может быть всем. There has to be more. Это недостаточно. Должно быть что-то большее. I'm here to tell you there is more. Я здесь для того, чтобы сказать да, на самом деле есть больше. There is more than есть you've больше, been experiencing. Есть больше, чем то, что ты переживаешь. There is a kingdom. Есть царство. The Holy Spirit wants to come. И Дух Святой хочет прийти. Remember, помните, humility is the door. Смирение — это есть дверь. We're coming to a point in just a moment where I'm going to pray for you. И мы будем молиться за вас. Some of you will humble yourself, и некоторые из вас смирятся. And you will go through the door, и вы войдете через эту дверь. And you will begin to experience the power of God, и вы начнете переживать силу Божью. As he begins to conquer you, таким образом, тогда, когда он будет захватывать and вас. As he begins to establish his kingdom in areas of your life where it's never been before. И когда он будет устанавливать свои установки, порядок, you, да, и как раньше он до этого не делал. Некоторые из вас будут переживать это сегодня. Некоторые из вас не будут переживать о том, о чем я говорю. Потому что вы не можете смирить себя. Вы не можете идти низко. Вы не можете смирить себя в смирении и признать нового царя. That's the bad news. Вот это плохая новость. The good news is, хорошая новость. He's not going to let you go till he conquers you. Он не позволит тебе уйти до тех пор, пока он не завоюет тебя. Today may not be the coronation day of a new king in your life. Сегодня может быть не станет тем днем, где ты будешь где произойдет коронация царя в твоей жизни. Some people will experience it today. Некоторые люди, они будут, переживут это сегодня. Some of you, it will be for another day. Некоторые из вас, это будет для другого дня. But my promise to you is the Holy Spirit is not going to let you go. Но мое обещание тебе, что Дух Святой не позволит, чтобы ты ушел. The conquering king is going to conquer you. Потому что завоевывающий царь, который завоевывает, он завоюет тебя. There's an old hymn we sang in America many years ago. И старая песня, гимн, который мы поем в Америке много лет назад. Probably got it from the Brits. Наверное, это от британцев мы получили. It starts out, King of my life, I crown thee now. Начинается так: Царь моей жизни, я короную тебя. Thine shall the glory be. Тебе это будет вся слава. See, till I make him king, I'm the one who wants all the glory.
Вы знаете, до тех пор, пока я не сделаю его царем и славу, я хочу всю славу себе. As long as I'm seated upon the throne of my life, everything's about me. До тех пор, пока я сижу на троне своей жизни, эта вся слава приходит ко мне. You know people like that, don't you? Everything's about them. Вы знаете таких людей? Все, когда вы говорите, все только о них. Some of you know someone that you see in the mirror every day. Некоторые из вас видят в зеркале каждый день. It's all about them. Это все о них. Every decision is about them. Каждое решение это касается их. Everything's about me. Все это касается меня. Make me happy. Сделай меня счастливым. Feed me. Корми меня. Take care of me. Заботься за меня. Like me. Люби меня. Pay me money. Дай мне денег. Give me glory. Дай мне славу. I'll sit on the front row. Thank Я you. Посижу на первом ряду. Вот здесь. Because it's about me. Потому что это все, весь вопрос заключается во мне. Until one day. До тех пор, пока в один день. A king with his sword drawn. Царь со своей саблей. The Bible says it's the power of God. Библия говорит, что это Слово Божье, меч, который он обуострый. И этот царь придет и завоюет тебя. И все вещи, которые беспорядки в твоей жизни, он принесет порядок. Somewhere. Где-то in these notes, в этих записях we're just totally off of that now. Now listen to me. Послушайте. This is how God gives you the power to deal with sin. Вот как Бог дает вам силу победить грех. He comes in and conquers and establishes his throne. Он приходит и завоевывает твое сердце и устанавливает свой трон. The scripture says in the book of Romans. Писание говорит в книге Римлянам. Those who are led by the Spirit. Те, которые ведомы духом. They are the sons of God. Они сыны Божьи. The word led by the Spirit. Написано, что ведомы духом. Is the same word used in Ephesians that meant government. То же самое слово, вот это ведомое, используется в управлении, в царстве. Те, которые управляемы Духом Святым, они сыны Божьи. Now believe me, God did not send me to Ukraine to bring questioning to your own salvation. Поверьте, Бог не послал меня в Украину, чтобы вы задавали вопросы касательно своего спасения. But I'm convinced there are a lot of people who claim to be believers in Yeshua. Но я уверен, что есть многие верующие, которые называют себя, что они верующие в Иешуа. There are people who claim to be born again. Они считают, что они возрождены свыше. They are not led by the Spirit of God. Но они не ведомы Духом Божьим. And according to Scripture, this may sound very harsh. И по Писанию, если рассматривать на основании Писания, выглядит, что это достаточно жесткая позиция. If you're not governed by the Holy Spirit of God, но если ты не управляем Духом Божьим, you cannot claim that He is on the throne of your life. Ты не можешь сказать, что Он на троне твоей жизни. Because when you give your heart to Yeshua, потому что когда ты даешь свою жизнь Иешуа, you are giving up to the conquering king who is coming to take over. Ты отдаёшь всю свою жизнь тому завоёвывающему царю, который приходит в твою жизнь. And sin of any kind. И грех, любой грех. Causes there to be chaos. Который привёл в этот хаос. Some of you know that. Многие из вас знают об этом. Some of you are caught up in addiction. Некоторые из вас в зависимости. Addiction really is just suicide. Зависимость на самом деле это самоубийство. Addiction is always a downward spiral. Это зависимость это спираль, которая ведёт вниз. It's just a downward spiral of chaos in your life. Это хаос, который ведёт вниз. If you commit sin of the mind, если у тебя грех в разуме, then your realization is damaged. Тогда осознание реальности повреждено. If you commit sin of your heart, если у вас грех в сердце, your emotion dies. У вас эмоции умирают.
If you commit sin with your body, если вы согрешаете телом, you begin to take on a weakness. Вы тогда слабеете. In America, we have a scourge on our nation. It's crystal meth. It's a drug. В Америке есть такой, ну, наркотик. I've seen pictures of young girls who were beautiful. Я видел фотографии красивых девушек. They wore crowns upon their head and they won the popularity of people. У них на головах их были короны, они выигрывали популярность у людей. Who get caught into that addiction of that drug. И они стали в этой зависимости, как наркотик. And just a few short years later. И наркотики начали употреблять, и несколько лет спустя. Just a few short years later, their teeth are gone. Потом, когда они использовали, they look many, many years older исчезли. Than they actually are. Они выглядели старее. Their health is gone. Здоровье ушло. Their innocence is gone. Невинность ушла. And they have literally committed suicide one day at a time. И в конечном итоге они кончали жизнь самоубийством. Одна за другой. Now, I know some of you, that's not your addiction. Я знаю, что о вас это не идет речь. Maybe your addiction is pornography. Может быть, ваша зависимость — это порнография. All addictions have the same downward spiral. Вся зависимость имеет одинаковую спираль. They all lead ultimately to the destruction Они of your life. Все ведут к разрушению твоей жизни. But there is a king who Но is есть царь, который ждет. Who's waiting for you to give который to him, ждет, чтобы ты to отдал, to him. Чтобы ты сдался ему, to submit your life чтобы to ты подчинил свою жизнь to ему, allow him to take over his rightful throne чтобы in your позволить life. Ему, чтобы он занял то место, ту позицию And в твоей жизни, will, которая по праву принадлежит ему. И он высвободит силу Духа Святого в твоей жизни. Some of you will experience that today. Некоторые из вас будут переживать это сегодня.